Здравствуйте, друзья. Э, Было у нас несколько вопросов по поводу штукатурки. Как мы штукатурили, чем штукатурили в этот комплекс. Ну, нужно ответить, людям интересно. Ну, для нас это было целое испытание, потому что если вот эта смесь, так, сразу скажу, смесь это вот такая, кладочный раствор, облицовочный. То есть если для заделки швов, как декоративный раствор, он очень хорошо подходит, мы привыкли уже, ну, то есть знаем, как с ним работать, он себя хорошо зарекомендовал. Ну, и мы решили попробовать им и заштукатурить. Вот. Ну, поскольку у нас нет опыта штукатурки печей, никогда мы их не штукатурили, тем более таким раствором, ну, решили попробовать, чтобы было в одном, ну, цветовое одно решение, и швы, и вот этот вот, ну, оштукатуренный массив. В общем, намучились мы с этим раствором. По какой причине? Ведет он себя непредсказуемо. Предположим, вот начали мы штукатурить, да, кстати сказать, тут нет никакой сетки, ни серпянки, ничего. То есть просто на грунтованную поверхность, да, мы наносили это вот, значит, вот эту смесь. Предположим, развели, да, и штукатурим, ну, прервались, скажем, там на полчаса на обед. Этой же смесью начинаем, продолжаем штукатурить, все, во-первых, получается, ну, видно, да, стык этот штукатурки, и идет сразу другой цвет, представляете, то есть, и вот три, скажем, да, три вот у нас участка с разницей там, ну, с небольшой разницей временной, и три разных цвета, понимаете, то есть, долго мы с ней мудрили, и так, и сяк, в общем, ну, тяжело нам дался этот опыт. В общем, пришли мы к какому... Чем все закончилось? Заштукатурили, во-первых, да, все это, ну, как придали форму, как все должно быть. И финально нанесли, финальный слой нанесли, то есть мы просеяли вот эту смесь через сито, потому что здесь в этой смеси очень крупный песок, речной крупный песок, просели, то есть крупную фракцию убрали, и получилась более такая, ну, такая пластичная масса. Ну, естественно, там... Ну, осталось больше цемента, да, и получилась такая вот масса. И уже тонким слоем нанесли вот уже на готовую поверхность. Вот только после этого ну, получилось более-менее то, что хотелось, то есть такой желаемый результат. Вот. Но тоже проблема. Тонкий слой, когда наносится, да, он не успевает схватываться, высыхает. То есть мы закрывали, тут все накрывали, прыскали, то есть опрыскивали, ну, то есть чтобы подольше эта поверхность оставалась влажной. В общем, хороводы водили мы вокруг этого всего комплекса с этой штукатуркой. Вот. Но мы не отделочники, да, первый раз столкнулись. Мы, конечно, сделали, но я думаю, в следующий раз, если будет вот какой-то будет заказ, я думаю, мы будем отказываться, потому что, ну, вот именно конкретно эта смесь, она не подходит для штукатурки. Для швов подходит, для штукатурки не очень. Скорее всего, было правильно бы, ну, каким-то штукатурной смесью специальной это, ну, покрыть и, возможно, покрасить, да, под цвет. Вот. Ну, вот такой вот был у нас опыт, и просили люди, поэтому мы рассказываем. А сейчас хочу показать, как работает камин и, ну, в то же время тяга, да, то есть сейчас, смотрите, температура падает. И вот что получается, видите, то есть если бы тяги не было, да, вся вот эта вот, ну, вот эти вот остатки пепла от мешка, они бы, конечно, сюда полетели. Ну и так, небольшой такой обзор, как работает камин. Обычный мешок от смеси, то есть, ну, вообще он горит плохо. Ну, поскольку у нас здесь уголь, да, и если дым, вот, да, когда много дыма, ведь хорошо видно, если камин поддымливает. Вот не получилось нам образовать какое-то количество дыма. Сразу пошел огонь. Летом хорошо бросать там сырую траву там, или ветки с листьями. Сразу дыма много. Вот видно, да? А, кстати, да, приточка тут у нас... Да, верхняя только, приточка только верхняя. Сейчас вот я низ еще открыл. Ну и вот видно, летают эти частички, да, и залетают обратно.
Вообще для камина вот это вот то, что я делаю, это крайне нежелательно. То есть все камины, они боятся сквозняков. И если в помещении сквозняк, то камин может поддымливать. И вообще, если вот так вот делать, то если у камина что-то вылетает сюда, это, ну, как бы нормальное явление. Но здесь вот ничего не вылетает. Классический английский камин, классический зуб. Так, ну все, наверное, да? Насчет штукатурки, я надеюсь, ответил. Опыт не совсем удачный. Хотя заштукатурили, сделали, и получилось очень прочное покрытие. Ну, время покажет, как оно работает. А мы вам обязательно покажем, что будет с этим комплексом, ну, скажем, через год, через два. Так что подписывайтесь. Будьте здоровы, до новых встреч.